катушка. Опять тот же овраг, только продолжит маршрут. Мы его до конца не проехали. Сейчас 3 машины у нас. Убегай из нее! Как ваши дела? Окей! Готов перевернуть? Смотри. Свет? Коротко, блядь, белый, блядь. Сука, черный искал, не нашел. Карим, там дерево! Да помощь! Давай вперед! Ты, блядь! Видишь? Успели? Все, поехали! Это Гыча! Карим, это Гыча! Все вместе сразу в один ручей. Ты наоборот давай! Давай, давай! Вторую давай. Давай, сейчас выйдем! Если не видно, надо потихоньку нырять, а ты прям совсем... Карим не проехал, значит не Вот вкусно. именно, когда не видно, надо потихоньку, блядь. А ты наоборот, если не видно, значит надо хуярить, блядь. Если ломать, то до талого, нахуй. Гидечка оставлю. Кто у тебя сварщик? А вот одну уже нашла, вот она. Сварщик, кто у тебя был? Валяется. Пидор ебучий. И кто у тебя сварщик был? А, я Что там?
нахуй. Ложи, тут больше нет, некуда ехать, блядь. Там, блядь, помельче, нахуй, чем здесь, блядь. Здесь большой Давай ручей. ложи, блядь. Ну как вытаскивать? Да не выйдем отсюда, нахуй. Выйдем. Ты сейчас на них не провалишься. Только найдите мне их потом. А что-то какие-то маленькие. Вот твои сверху положат. Не выйдем. Шурик, поближе Не-не-не. туда. Смысла Сюда. нету. Нету? Да, Куда же, в смысле? они Тонут, маленькие. нахуй. Славик, ты не только на приборы смотри, ты и на нас. Ну или окно приоткрой, чтоб слышать. Нехуй пластмасса жалеть, только газ пола. Бензином перетек. Пиздец, аккумулятор сел. Высадил, блядь. Толкать не будем. Пиздец. Ты Не переключил лебедку? Молодец. И маленько это, колесами-то. Вот.
вернется, бля. Леха, иди держи, она сейчас вернется. Окно. Карим, подожди пока. Давай, Каримчик. Все, тормози, жди нас. Дальше смотрим. Опа. Прилипает. Вот это овражек мы нашли. Все мокро. Стой, дерево! Блядь, стой, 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 стой. Попробуй. Назад, дай теперь. Волка вперед, дай вперед. Все, закопался. Славик не доехал. Не газуй сильно, не газуй, натяг иди здесь, вроде. Поехал. Я только вот здесь сел. Давай, давай, Лёх, потихонечку, давай. Давай, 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 найдет, давай. Давай, давай, давай. В раскачку вперед да назад. Нет, надо еще. Еще надо. Стой, стой. Есть еще? Еще надо.
Я думаю, да. Давай траки кинь, туманца нахуй. Давай. Хуяр, отпускай.
назад потихонечку попробуй. Нет, знаешь, какой есть вариант? Туда, Давай перекидываешь сюда, и все, ёбаный рот. потаскивай. Да, задом как раз пусти. Давай, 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 заебись. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Назад пусти. Да, маленько крылом. Ой, крылом, уже бампером. Да это Другой нормально. сторона крути, другой. Вот, давай, хорош, давай. Вот теперь другой крути. Вот, давай. Давай. Стой. Проходит. Пусти чуть-чуть. Все, давай, пускай. Пускайся. Нормально, хоть провалился. Давай. Давай, что смотришь? Давай, что не тормози. Селёк тоже надо в разрез где-то здесь. Вот что я не пролезу, блядь. Карим прошел. А после него и на шишиге не проедет. Славик отмазался. Я думаю, может попробовать, блядь, это. Дальше берите, блядь. Славик, может наворовать он там проехать? А, я там тебе не подъеду, тебя выпущу. Я тут там не увижу. Не, он... Там траки лежат. Может, траки почему стукнули? Пизда. А чё крутится хоть? Передок? Лёх, сказал тебе, иди. Что, проехал? Паника? Навряд ли. Давай тогда вверх. Ну, там пилистая лучше поехать. Все, проедь. Руль крути сюда, руль.
друг на дружку выехать. Через дерево зацепили. Слав, руль крути сюда. Руль сюда крути, Лёх. Руль сюда. Сейчас еще чуть-чуть. Давай. Давай.
скажешь, братан? Чувствуешь, как ты машину легко? Это не моя, нажимаю. То есть Лёха вообще хуйней страдает, да? Достань пока это. Слайк. Трак. Все колесо. Блин. Ты заебал ты его трясти, блядь. Ну подожди, у тебя еще один. Сзади поднимай. Нахуй я сюда попил? Я не знаю, вот здесь прорулю будет. Вот. Вот здесь вот. Шибал бы нахуй. Подтягивай. Давай сзади. Или он себя будет тащить? Сейчас подкинется. Не, нихуя.
Дебил, блядь. Все, стой там! Лучше на копейке кататься, да? Сухой был. Колесо висит. Нажми, Сань. Еще нажми. Давай, тащи. Давай, давай, это легко. Едет долго. Давай, давай, едет. Едет, Вова, едет. Сейчас Леха. Давай, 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 давай. Давай, давай, сейчас, наверх. Все еще ковыряемся. Задок у меня кончился. И вот в такой буче засели. А выехать осталось 100 метров. Вперед попробуй, блядь. Сейчас будем ковыряться. Отцепите его, чтобы он вперед сдал. Отцепи его, Лех. Тогда я до него не достану. Вот. Так мы А. Карим выехал. Так, уже видно не очень. Славик сейчас подтянется на сухое и меня потом подтащит. Идет.
ветка, ветка. Ты чуть-чуть колесами помогай. Стой, Славик! Стой, стой, стой! Все, Славик выкарабкался. Давай, давай. Все, вытащили. Вот это у нас обед. Ага. У меня лично это Поздно завтрак. вечером. У меня это, кстати, тоже завтрак. И у Славки завтрак, он тоже ничего не ел. Мне кажется, у всех это завтрак. И снег пошел. Папа